Чем злее, тем полезней. Самая острая на язык редька черная, европейская. В ней больше всего гликозидов, которые обладают противомикробным действием. Не хотите кричать «горько»? Ваш выбор – редька зеленая, маргеланская. Вкус у нее мягче, однако и полезных свойств меньше. Но какую бы редьку вы ни выбрали, помните, идеальный корнеплод на ощупь твердый и небольшой. Потому что крупные редьки часто они перерастают, и внутри пустота. И нету вкуса у такой редьки. Я, например, бы купила, вот такую редечку такого размера, или чуть-чуть побольше, до 300 граммов. Еще лучше, если редька хвостата. В этом случае корнеплод дольше хранится. А вот бесхвостые особы довольно быстро начинают загнивать. Кстати, лучшей лёжкостью обладают поздние сорта редьки. Зимняя круглая черная, зимняя круглая белая и грайворонская. Но ведь у редьки есть вредители. Например, личинка капустной мухи. Она начинает портить корнеплоды. Не хотите разделить свою трапезу с вредителями? Смотрите в оба. В корнеплоде не должно быть отверстий. Напоследок несколько слов о японской редьке дайкон. По форме она больше похожа на морковку, по вкусу на редис. При этом по полезности она уступает своим округлым сестрам совсем немного. Зато, в отличие от них, практически не накапливает нитратов и других вредных веществ.